Ребят, короче, нам поступила информация, что едет целый автовоз со Сильвиями. Говорят, что он наваливает вообще очень жестко по серпантину. Он 30 марта выехал, еще 16 апреля. При этом он 2 дня в Хабаровске был, 2 дня в Красноярске и на день заезжал что-то с прицепом смотреть, что там. Историческая хуйня сейчас происходит. Целый автовоз Сильвии, 8 Сильвий, все одному человеку в России. Из них легендарная 13-я Сильвия. Не он. Ну что, блядь? Ну что тут поделать? Ну, еще одна фура. Он, не он. Да, это он. Сильвий! Ай, вылазь, дорогой, красава вообще! Выходи давай, бро. Сильвии! Они существуют! Еще был, но в пути столько бы восторга уловил. Народ приходит, глаза просто нереально. Это такая вообще пуля. Знаешь, когда ты по интернету покупаешь машину, типа, ну вот купил, ну вот деньги отправил, знаешь, и она приходит там через 3 или 4 месяца, и ты думаешь, ну типа, да, они реально существуют. Это не сон, это вот сейчас, когда ты видишь их, и ты понимаешь, это такая историческая. Оно вот такое огромное, знаешь, масштабное, 10 тысяч километров. Вот получается, реально, по факту, с одного конца России до другого конца России. С одного океана, да? Да, с одного до моря, да. Вот получается 9, да по спидометру посмотреть 9 900 и плюс Хабаровск, Владивосток 10,5, да. 10 700. Сказочный рейс. Я с 10-го года на автовозах. Это просто первый такой рейс. Привлекает внимание. Люди, которые понимают машинки тему, просто в восторге. Ребят, вы супер. Спасибо, что встречали по дороге и дарили просто улыбку Юрию. И он с таким огромным удовольствием ехал. Понимаете, он до этого не знал никакой информации, что такое Сильвия, что такое машины такие бывают. И вот он просто проникся этим. Он познакомился... ты с Гочи не знакомился, он улетел. Но в форварде был, да? Да, и в форварде был, позвонил, хотел с Гочи. Да, но он улетел сюда, короче, да. Он был здесь у вас. Вот, ребята, благодаря этому рейсу познакомился. Очень приятно. Юра, ты просто космос. Ты просто очень быстро. На 16 дней получается. Да, но из-за нашего режима труда и отдыха. Ну, надо отдыхать, дня, надо побыстрее приехать. 2 раза пришлось выгонять. Запаску просто в прицепе. Конструктивно сделано, что запаска находится под машиной. 2 раза пришлось выкатывать. Ну, ничего страшного. Но просто даже когда заводишь, это такой кайф. Я правда вот не знаю, куда нам сейчас их выгружать, не выгружать, оставлять где. Давай переночуем, а утро есть утро. Потому что выгружать, начнем выгружать, спойлера мы оторвем. Надо досточки подлаживать, аккуратненько все выкатывать. То есть выгрузка только в светлое время. Светлое время.
они. Итак, мы приехали встречать сливовоз. Саня тут закупился конкретно. Каролина непонятная, четырки, пятнашки вариетты, пятнашка, четырка и самый жир S13 Convertible Кабрик. На такие тачки повезем их сейчас на площадку, потом будем обслуживать и в аренду. Так, что у нас? Зип. Рычаги вон эти, кулаки. Переваренные. О, хуёвые рычаги. Ты ел, ты смотрел. Да не Никита поедет 100%, или ел ты. Всегда интересно было багажник в кабриолете. А он тут, походу, побольше, чем в купешке. Что такое? Уа, бля! Японское письмо, налоги японские. Погоди, дай, открывай. О, какая красота! Че, переводи, умеешь? О, газява! Пустая банка, японская какая-то тоже. Это что? Это бутылочка мне. Че ел, ты ж чувствуешь себя ролистом? Нет, я кучу. Я не могу влезть. Это самый узкий. А я 2 раза выгонял, загонял, запаску доставал. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Почти съехал мимо. Так, ну вот и за рулем ролеечки. Короче, Ерема, если будут сотрудники, ты будешь в них врезаться, чтобы они меня не увидели. Все, починим, если что, Хонду твою купим. А мы максимально без палева двигаемся. Миссия выполнена, 1 доставлена. Осталось еще 8. Ой, миньоны тут. Я не могу вылезти, хоть я и маленький. Все еще в дерьме. Эх, погнали за следующими. Я не вижу я там куда, прям, просто прям. Смотрите там спереди там. Ничего вы пижоны. Ох, миллиметры. Пипец, какая она пуля. Помаленечку. Ну какая она соска вообще. Конечно, есть всякие мелочи, которые я заметил, но ей просто требуется химчистка сейчас. Они существуют, братан. Целые. Это что? Это Япония. Тут даже кнопочки, все работает. Первые проверки кондиционера, будет ли он работать? О, летом это будет топ. Блин, какая она пуля. Пипец. Мальчик, что в машину залез? Зачем? Протер и ушел. Здорово. Поздравляю. Это хотя бы Да. Поворотники, видите в бампере? Это от чего? Это от 100-го марка. Так, что тут у нас? Пятнашечка. Короче, что-то мне подсказывает, что кто-то где-то переставил на ней руль. Но это не точно, потому что это прям конченое дерьмо какое-то. То зеркало тоже! Руль хороший. Рассказываю тебе. Зеркала, которые с автоматическим раскладыванием, Ага. нельзя открывать вручную. Это Вова Ломается сделал. моторчик. Это Ну, Вова я сделал. так, если Он уже его сломал, походу. Он там что-то щелкнул. будет сразу же. Кайф. Работает! Все, съезжаем. И чё, спекер настоящий? Только датчик чуть не работает. И руль мне очень нравится. Можно я себе его заберу, Да. пожалуйста? Чё, Millennium 2. Нет, он конченый кусок. Смотри, тут даже По-моему, прям здесь кто-то, короче, поменял руль на вот это говно. Походу, отсюда кто-то снял датчики. походу. Ну, когда-то еще в Японии. Перед того, Ну, стоковая ручка, смотри. О, прикол. Видел когда? Ну, я никогда не видел. Да, там что-то сзади происходит. Так, что я сегодня на пятнашках гоняю? Да, по-моему, у меня сейчас сзади что-то отвалится. Машины все грязные, но это нормально, потому что они 10 тысяч километров проехали, как бы. Что, турбо или атма? Турбо. Так, вроде все работает, все ездит, все ходит. Получается, 5 машин доехала, это 6-я, 3 наши это 7-я и красная гоночная 4-ка, 8-я. Пацаны, что у вас тут автопробег какой-то? Можно я с вами? У меня вот есть на бодиклабах пятнаха и на ниссановских колесах стоковых. Ты что сел-то, мальчик?
Окей, Google, как открыть крышу на варианте? Не нужно этого делать. Если ты ее не закроешь, ты ее будешь ночью тут полиэтиленом держать. Стоковый руль от Сильвии, блядь. Он еще и Еще и гудит. Надо срочно помыть химчистку. Ой, это реально на коже, роже, с кожаным потолком. Сзади сидеть, конечно, не вариант. Смотрите, какие забавные задние сиденья. Там спинка в другую сторону, вот так, понял. Да, не хотел бы я там сзади их, конечно. Так, багажники четырки у нас. Кофта на Каэсана. Какая-то литература. Свечки были. Запасная маслопомойка. О, резиночка прикольная. Так, все Сильвии уехали. Стой! Блять, ебаное говно, нахуй. Руль, блядь, сука, это! Говно, блядь, это хули не работает. О, все. Руль защелкнул. Руль защелкнулся, блядь. Все, сейчас нормально. Все? Да. Все, валим. С кайфом. Ничего не видно. Новый дом. Ну что, давайте краткие обзорчики машин. Наха, Спекер, спереди на турбо-тормозах. Вроде вся плюс-минус более-менее целая. 15-й Turbo SR, все по стоку, все пайпы стоковые, разумеется, кулек, видимо, стандарт, ну да, раз тут фронтальника нет. Просто стоковая, 15-ка, Спекер с водопроводным шлангом на сапун, какой-то колхоз с тормозами. А, там блок АБС убирали, судя по всему. Целые стаканы целые, немножко порыжели, ну, в принципе, ничего страшного. В общем, тут особо смотреть нечего. Давайте посмотрим четырку. Также на турбо-тормозах стоит какой-то ковш, модный шифтер, руль какой-то стоит, буст-контроллер, это турбо-таймер, какой-то магнитофон двухдиновый с экраном, 14 SR, какой-то жирный радик, непонятно что за радиатор, фронтальный кулек, выпускной коллектор какой-то спортивный, блоу-офф, нулевик, стойки вон какие-то стоят, судя по регулируемым опорам. Пойдем следующий посмотрим. Вот это, короче, Саня говорит, это мразь. Так, это четырка, что мы тут имеем? Я вижу масло-кулек, вижу очень модную маслопомойку, сваренную из пайпа, фронтальный интеркулер вижу. У них, короче, у всех, смотри, слышь, вот такие какие-то жирные радиаторы, непонятные, что это. Датчик буста, какой-то коллектор, спорка, регулируемые стойки, ксенчик. И, в принципе, особо тут тоже больше нечего смотреть. В вариатах, я думаю, под капотом особо вообще можно ничего не смотреть. Там от атмосферной SR на автомате. Они вот просто есть, и это уже очень круто. Давайте раллийную посмотрим. Раллийная куплена в России. Это не японская разработка. Вот так открывается капот на ней. Бля, железный капот. 15 SR, нулевик, фронтальник, вынос фильтра, масляный радиатор. Да и все. Больше тут тоже особо нечего смотреть. Ну вот перенесен аккумулятор я уже вижу. Видимо, на этом как бы тоже все. Ну, радиатор толстый какой-то. Очень тяжелый капот. Так, вот приехал красный пикап с Японии. Сразу с наклейкой Sidemasters. Вот это ходит слушок, что эта четырка самая спортивная. Я уже вижу, что там полиэтилен на колесах. Сзади обычные тормоза. Какой-то обвес. D-Max оптика. Кстати, на одной из вариет тоже D-Max фонари стоят. По-моему, что-то мне подсказывает, конечно, не маляр, но, по-моему, она была белая. Ну, это ладно. Оригинальные, смотрите, салазки брать. Какой-то ковш. Какие-то тумблера, датчики, руль, буст-контроллер вижу. Там Recaro полуковш стоит. Распорка сзади, которая почему-то откручена. Но, видимо, ее решили просто не прикручивать. Колонки Кен, вот смотрите. Турбо-тормоза. Везде, кстати, на всех машинах, на которых стоят турбо-тормоза четырехпоршневые, на всех они стоят чугунные. Я не знаю, может, потому что они в Японии в продуктовых продаются. Так, ну пластиковый капот, масляный радиатор, какой-то большой вентилятор. Опять же, вот такой же жирный радик, это какой-то у них вообще на потоке решение. Распорка, усилитель ГТЦ, это
нормальная тема, потому что когда жмете тормоза, моторный щит, масляная помойка, коллектор сток, все сток. Вся проводка в синей изоленте. Ну, в общем, ничего такого супергоночного здесь не вижу. Возможно, на каком-то мозгу, скорее всего, конечно же, раз она там 400 сил якобы. Короче, друзья, не передать эмоции словами, потому что случилось то, к чему шли долгое время. 5 месяцев прошло с первой покупки Сильвии в Японии. И офигеть, они вот тут у нас на площадке в Сочи, вау, они проехали через всю Россию. Румас, красавчик, Юра с автовоза, красавчик, Автопорт Групп, красавчики. Они просто очень быстро все доставили. И я сделал маленькую историю в российском дрифте. Я просто привез на данный момент 8 Сильвий. То есть я их не выкупил у людей, а привез в Россию 8 Сильвий. И еще одна Сильвия в Японии, Варета кабриолет. Вот скоро тоже будет. Я люблю свою команду, я люблю свою жизнь, я люблю вас, то, что вы смотрите. Хоть нас очень мало, 17 тысяч, не 100 тысяч, не миллион, но нас мало, но я уверен, что с каждым днем, с каждым выпуском людей все больше и больше. По чуть-чуть, помаленечку, маленькими шагами, но мы делаем свою историю, и вы следите за этой историей. Но ребята, вон, смотрите, изучают, им реально интересно, и я думаю, они реально вдохновились тем, что я делаю и что я пропагандирую. Вов, ты кайфуешь? Очень. Тебе по кайфу все? Да. Только ты хоть что с ними делай, да? Даже куда их ставить. Мы заняли всю площадку, если не заметил. Ну, половину, да. Почти СДЧ. Было 55 участников, 60 на СДЧ, а у нас только 26 машин Сильвий. Переехал в Сочи, взял себе кабрик, кайфую. И вам советую. Так, ну и вот он, гвоздь программы. Паша, давай для очень любознательных, но максимально бесполезную функцию сделаем. Давай откроем капот. В общем, что мы имеем? Atmo SR, стоковый вот этот впуск, коллектор какой-то супер гоночный, атмосферный. В термоленте реально. Все в говне, стойки на ней какие-то стоят. Ну, в общем, тут вообще нечего смотреть. Сигналка стоит. Сигналка есть, да. Давайте представим, что мы владельцы, короче, такой машины. Ну что, Паха, погнали кайфовать. ГТР ключ. Да. Калаш хотел ГТР, старый, правда. Купил новый, но неправильно. Не тот. Стоп! Давайте эксперимент проведем. Макс, ты сейчас сядешь сюда, а я вот сейчас сяду вот на эту спинку, на это кресло, на которой спинка как бы в другую сторону смотрит. Вы посмотрите, как там вообще сидеть. Слушай, так там может быть. Не защелкивается что-то. Вот сними просто, как я сижу. Посильнее, дерни просто его. Елдыш, тебе надо ноги вот так сделать. Да я не могу тут. Не, вверх, подожми к этому. Сука ты. Ноги подожми вот так. Да я не могу. Я все уже по максималке. Давай. Да. Все, поехали. Я не могу. Че, пацаны, погнали. Сейчас, погоди. А музыка есть? С кайфом. Вы чё, голубки, ёпты? Давай, молдавашка, залезай на. Вы видели, мы тут самку подцепили? Я знаю, что надо с ней сделать. Сколько там было времени на карте? А что ты сделал? Я, походу, не снимал, просто все время ходил как дурак с камерой. Неудобненько вышло. Тринашечка. Тринашка на C18. Она просто целка вообще. Сейчас радиатор видел, блядь, он целочный. Она как новая. C18. Видели когда-нибудь вообще такую целую 13-ю Сильвию? Это просто шок вообще, контент. Даже говорить нечего. Она просто в идеальном состоянии. У нас все всегда максимально доброжелательно. И вот тот человек, который привез нам машины, Саня поехал водителя прокатить боком по площадке, потому что очень крутой мужик. Это которая самая спортивная, самая валит. Ну вроде валит. Если срать не начнет. Вроде едет. Все, едет, но срет. Можно бензин сливает. Возможно. Город Одесса.
Там где-то как будто подсос воздуха какой-то. Не, ну конкретно заливает. Да? Я от дыма колес, смотри, такой резко, да? Полевок черного красиво. Так, проверяем, мы делаем тест, что комфортнее, 13 вариета или 15 вариет. Так, проблема уже, в принципе, примерно такая же. Раздвинь ноги. Да, а вот тут можно это сделать. Слушай, тут вообще четко. Она турбовая калаш, осторожно, мощная. Маффин даже есть, да, какой-то кассетный? Mitsubishi Маффин, смотри. Ей надо прям трасса, что у нее такие длинные передачи, что... Вот тут 4 передачи. Кондер работает, все. Да. Лучше девочки без писи, чем магнитофон в Ниссане Mitsubishi. Гейская свадьба. Мы же не на Хондах тут ездим. Ай, с кайфом. Слушай, ну реально, тринашка более комфортная для задних пассажиров, чем пятнашка. Я как будто во Владивосток приехал. I need a tropical bitch. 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 Hey, I need a tropical bitch. I need a jazzy little bitch. Nothing get past me, little bitch. Don't want me no average little bitch. Want me a savage little bitch. Hey, ass fat, it's overweight. She been riding on my wave. Hey, take her on the dinner date. Tell her to sit on my face. Yes, my boyfriend run the bag, though. Well, I'm running out the bag, though. Yes, I am the wig, I want a tropical bitch, Got me a tropical bitch, ass fat shit, Got me a tropical bitch, ass fat shit. I need a tropical bitch. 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 Hey, I need a tropical bitch. Exotic, my bitch from the tropical. Got it with choppers too optional. Show out. There's rooms at the hospital. Optional. Physical. Necklace bad for your optical. Visual. Optional. Optional. Abstinent. Celibacy. Sell a pussy on the accident. She celibate when she prostitutes.